Всем привет! Мы сегодня снова приехали на Иваньку. Давно не были. Когда были, клевало, но плохо. Почти ничего не поймали. Поэтому видосы не выкладывали. Сегодня попробуем что-нибудь поймать. Народу сегодня немного. Вот люди пошли рыбу ловить. Ну а мы сейчас скидываем лодку и тоже пойдем их догонять. Сейчас мы вам покажем наше крепление датчика эхолота. Все мучились, не знали, что сделать. Какие варианты только не пробовали, ничего не получалось, не нравилось. В итоге подобрали нужное решение, может быть, кому-то пригодится. Сейчас покажем. Вариант вот такой вот, присоска для переноски стекол, стеклопакетов. Она вот так вот зажимается. Датчик эхолота на стяжку пластиковую. И все, у кого ранец, гладкий пластик. Ну или просто там не шершавая поверхность, главное, чтобы ровная была и гладкая. Нашли место, куда будете его ставить. Хотите выше, хотите ниже, кому как удобно будет, кому где нужно. И все, вот так вот прислонили, защелкнули. И все, можно лодку тащить, никуда не денется. Вот у нас где-то на таком уровне. Все ровненько вот так вот, по уровню воды. Если нужно, можно поднять выше. Так что вот такое вот крепление. Нам нравится. Хотите, пользуйтесь, хотите, нет. Ну все, собираемся и выходим на воду. Погнали. Приплыли на первую точку. Решили немножко джигануть. Вот встали на 4 метра. Будем кидать на 9. Иногда эта точка работает. Сейчас посмотрим. Ветерок вроде есть небольшой, но Яндекс обещал 3 метра. Не знаю, обманет, не обманет. Бывает, что раздувает посильнее. Но думаю, что точно лучше, чем вчера, когда 13 метров было. Да и дождя сегодня вроде как не обещается. А вот остальные последующие не будет дождь. Не знаю, делать все равно нечего, нужно ловить. Сейчас будем пробовать. Поставил складной поводок. Будем смотреть наличие окуня на свале. Может быть, присутствует. Значит, постояли мы на первой точке, ни одной поклевки. Сделали, наверное, по 5, по 6 забросов. Ничего там нету, ни окуня, ни щуки. Вот перешли на вторую точку. Попробуем сейчас здесь. Ну что-то наш эхолот, кроме глубины, ничего не показывает. Вода 8 градусов. Здесь ветерок потише капушечку, но на том месте посильнее раздувало. Стало неприятно стоять. Оттуда. Ладно, сейчас увидим, может здесь. Если здесь ничего не будет, пойдем по траве. Попробуем щуку ловить.
Так, ну ладно, и в эту сторону сделаем забросик. Похоже, здесь тоже пусто. Все, и здесь не клюет. Пойдем в траву искать щуку. Может, там повезет. Что-то подумал, что здесь точно надо попробовать. По пару заброс. Есть. Я что-то подумал сначала, что цепанулась в траву из окна. Вроде нет. За краешек. Опа, иди сюда. Ага. Отлично. И зря здесь остановились. Со второго заброса. Полкило, да, есть. Даже замерим. 45 сантиметров. Точно пойдет. Суёки шанс опять. Поймал рыбку. Опять сменили место. Там попалась одна щука. Сейчас здесь попробуем. Здесь тоже попадались для этого рыбы. Попробуем на резину. Опа, есть. Прям на выбросе. Просто паузу дал. Вот это нормальная поклевка была. Вот так. Углерами прокидали. О! Слушай. Прям как мокро. Ага. Отлично. Слушай, вот так. Ну вот. Призовая резина от Redback. На в сети вот сработала. Ну вот это уже другое дело. Убери, пацан. Это явно поболее кто это. Да, это уже полтинничек.
В этом году еще ни одной щуки на вертушку не поймал. Шнурочек клюнул. Ау! Блин, успел вытащить крючок. Не, ну это по-любому отпускаю. Так, время 11 часов 40 минут. На воде мы где-то половина 8. Пока в активе только 2 зачетные щуки. Одну отпустили незачетную. Приплыли вот тут в заводь тихую, где ветер особо не дует. Здесь за деревьями спрятались, за листчики. Будем пока пробовать ловить щуку. Надеемся, что она еще сегодня клюнет. Прошел еще час. Результаты те же. Очередная смена места. Последняя попытка половить на воблеры. Посмотрим. Может быть, здесь клюнет. Ну что, похоже, надо переходить в джиг. Есть что-то мощное. Это, наверное, тот же окунь, который сорвался. Огромный окунь. Грамм 100. Тут потому втягаешь. Да вот здесь прям. На паузе. Вот он. Вот этот уже получше только. Борода бейт, сирень. Разловлена. Я не знаю. Есть. Отдай. Бороду поставил призовую. Так что за первое место было. Есть. Но это мелкий. Такой идет на свободу подрастать. В общем, пробуем еще полчаса. Если дикий клев не начинается, уходим. Неплохой день. Итак, наша рыбалка подошла к концу. Нет. Твои впечатления? Ужасно. Вообще просто, блин, видение какой-то бездарности.
Одна поклевка, срез и все. Больше ничего за целый день. Второй выстрел я учился не умею. Вот так вот. В общем, наша рыбалка подошла к концу. Толком мы ничего не поймали сегодня. 2 щуки, одну отпустили, 2 окуня в активе, остальных за борт. Мелкие. Погодка не очень, но хотя бы дождя нету. Не знаю, как насчет 3 метров в секунду. Возможно, Яндекс нас обманул. Но тем не менее, хоть что-то поймали. Ладно, всем удачи, пока. Увидимся на водоеме.